Да, давайте приступим к этой замечательной катке. Ну не знаю, это Влад надо еще подумать, что делать. Не, как бы, если я туда пойду, то это учиться я явно потом не буду нигде. Почему? Это школа жизни, понимаешь? Смешно, правда? Там тебя научат дождь, лужа совком ведро собирать. Не знаю. Это я все умею, не переживай. На капле густого и концентрированного жирной посуды. Давайте Ой, а шо это такое с мышкой? Ух ты. Там война у вас, ребят. Чё за пух у него? Дрон? У кого? У моего, которого убил. Как сделать? Блять. Это сзади. Шурик, ты где? Ну, это Посмотрите на меня. Блять. где? Сзади. В обходе. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Что-то не очень, я понял. Установить бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Вот, я пойду. Не говорите, что опять бизончик взял бомбу. Я Ну сломаю, да. я сломаю Михалычу ногу и заставлю ему давать меланину. Он, Но... ему придется. Понимаешь? Или у цыгане трое детей возьму, скажу, мои. Да, у них там... Смотри, мои. У них много, не заметят. Смотри, скажу, точь-в-точь, я. Мои копии. А, ну ушел, палит на моем трупе. Мина там что? Вот урод, а. 50. Так же убил. Мой труп двое. Зад, Можем зайти, бизончик. по-моему. Трое, все здесь. Бизончик к тебе в подкате. А, он стоит, палец сбоку. На моем трупе. Бабай, на моем трупе. Бизончик по скиллу уносит бомбу на двойку. Он бежит, не может уже. Качаю. А, это у тебя один. А когда у Плюс. тебя сломал? Еще и долго, ему там лет 14. Ламповый. Не ламповый. И бизончик ждет. Он не ламповый. Он ламповый. Скилл. Один обезврежит пошел, один дальше. Прям. Сзади, не сзади, прямо, вот перед тобой. Еще жди. Туши его. Туши его свет. Да ну нафиг, я урон не прошел. Как не пошел? У тебя Рыжая, 5 бесстыжая. Противник обезвредил бомбу. Раунд проигран. Что ты рыжую еще не клеишь? Установите бомбу. Я недостоин. Раунд Давайте бомба взята. идем через... я вас понял. Здорово. А ты чего здесь? Ты живот? Ты че? Пиши, ты везде рыжая? Спасибо. Бомба взята. Да уйдите вы! Ребят. Потеряли бойца. Кросс. Мина стоит справа. Ну, Коридорчик. я ж не вижу. Раунд выигран. Да блин, Команда врага Шурик, да... уничтожена. Что там хорошо? Установите бомбу. Ну да. Раунд бомба Взял взята. моего. Опять бизончик бомбу взял, да? Вот. Он побыстрее нас бежит. У него пинг. Фул здесь, трактор. Открой меня. А чтобы он сдох, урод.
Колонна. Сука. Бомба потеряна. Вадимка, меня, потом меня сначала. Вадимке праздник, не трогай пацана. Вадимка, смотри, он тебя припомнил, что ты его назвал. Шамиль. А чё? Ну, он теперь бы... У трактора. Да, я. Все бойцы музычка. противника Это убиты. да. Мы победили. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Ну опять бизончик, да? Ой, так. А, нет, шоры. Шоры. Куда зачем мне инженера ставить? Лучше что мы говорим. Ну да, 2 грены. Бомба потеряна. Нет, Ой, сзади. Блять, Вадимка. я видел его. Почему? И за бомбой бежит. Бомба взята. Короткая, а? Сейчас Опять грена. Вот так, вот так. бутылку. Резает мой труп, резает твой труп. Андрюша, Я прокрою, пошел. Не, он на мосту, подожди, на Бомба мосту. установлена. Где, сука, урон? Я не пойму. Сзади. Где еще один бич? Минируй. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Ну, неплохо, так иду. Защитите Плотненько. стратегические Да, объекты. еле-еле в щелку простреливаю. Раунд Начал начался. простреливать. и потом начал Хватит спину драть. Что делать? Я эту троечку сделаю, не против? Есть такое. Какой бетончик каких-нибудь? Ты будешь на первом месте. Там дело не в первом месте. А ну, что там? Как вот понимать? Игорек, договори. Пасет. мощи. А. Бабай. Ты это, по-моему, тебя рисует? Да, бизончик везет тебе что-то. Да я... Игорек, да не мог сказать, что здесь я. Раунд выигран. Ну, Команда врага заебали. уничтожена. Да мне вообще ничего не дают. Защитите стратегические объекты. Одного добили, второго добили. И Раунд так минусуют. начался. Да иди ты. Последнего добил моего. Не мы такие. 70. Там еще на мосту то есть прокинул. Да ёбаный. Бля, почему меня именно? Мы выиграли раунд. Ура, я в плюс, я в плюс. Охуенно. Писаю все какаюсь. И крачу. Звони шефу. Ничего не могу. шефу. Звони шефу быстрее. Скажи, что я ухожу с этого. Посмотрите, что сделал отец. 18 аж точность. Просто вообще. 13 фрагов. Вернее, людей. Что же Попадание в сделал голову я? аж 1.